Всем привет! Сегодня я расскажу, как поставить скин на одиночную игру Minecraft. Для начала заходим на сайт ruminecraft.org, ссылки будут ниже в описании. Находим меню слева подраздел скины, выбираем здесь скин, который вы хотите поставить. Я, допустим, выберу такой. И скачиваем вот именно эту картинку. Она такая вот маленькая, но именно это наш скин. Давайте вот сохраняем изображение как. Сохраняйте куда хотите. То есть я, вот, допустим, сохраняю в этой папке. И его нужно обязательно переименовать в Steve. Если мы не переименуем, то файл не прочитается и скин не будет стоять. Вот так. Он у нас именно так должен называться. Теперь мы его копируем. И заходим в папку Minecraft. Это C, пользователи, имя пользователя, скрытая папка апдата, roaming.minecraft. Здесь находим папку versions. Открываем ее, открываем 1.6.4. И здесь вот такой вот файлик Java. Его открываем с помощью архиватора. В данном случае это WinRAR архив. Здесь у нас есть папка Assets, в ней Minecraft, текстуры и Entity. Ее открываем, здесь лежат все текстуры мобов и, соответственно, игрока. Вот, Steve. Мы сюда копируем то, что вот мы скачали, переименовали. Вот. Теперь архив можно закрыть, эту папку можно закрыть, и нужно отключить интернет. Я вот отключаю его сейчас, потому что он качает библиотеки из интернета Minecraft при запуске 1.6.4 именно. И поэтому будет все вот как стандартность. А так у нас будет именно тот скин, который мы хотим. Ну, вот у нас вот пока подгружается, это достаточно будет долго. Вот эту страницу, кстати, можно, чтобы она загрузилась, точнее нужно. Давайте я повторю вот. И заново зайду. Вот она сейчас загрузится. Вот, теперь можно выключать интернет. Все. Play. Он вот начинает загружать библиотеки, но у него нет соединения с интернетом. И это будет, ну, какое-то время. Нужно это для одного раза вот так вот запустить. Все остальное вы можете всегда запускать без интернета. И он не будет качать, потому что он будет писать, что все как бы это не может соединиться сразу же. И сразу же будет запускать игру. Вот он мне написал, что не может законнектиться к серверу, что вышло время. Но локальные файлы, которые находятся на нашем компьютере, они в порядке. Он написал, и сейчас вот нужно еще подождать немного, и он запустит игру. Вот, пошло уже то, что у нас вот запуск, он какие-то вот файлы качает, которые мы находятся в папке Minecraft, и в том числе скин, чтобы мы не могли поиграть с каким-то другим скином. Но мы-то знаем, как обойти это. Вот, и вот он загружает. Вот, все. У нас игра запустилась. Теперь мы можем войти. И мы видим тот скин, который, собственно, мы установили. Вот так ставить скины. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки этому видео, комментируйте и всем пока.